Друзья, вот срочно снимаю миграция нырков. Посмотрите, вот камера что схватит, покажу, какая красота, чтобы не убиться тут на камнях, видите, стою. Посмотрите. Удочку ложу, чтобы не мешало. Вот это зрелище мы попали. Мы сейчас на рыбалке, всем привет. Сегодня никуда работать не поехали, дождь был, грязь. И вот, смотрите, сколько их тут, тысяч. Они, скорее всего, летят в заповедник туда. И вот это я вам показывал. Спуск есть там один. Возможно, они туда летят. Бесконечная. Представляете? Сколько их? Одни охотники, говорят, даже охотятся на них, умеют готовить этих нырков. Обычно их никто у нас не ловит, не готовит, не кормит. Погода не важно, поймал только одного бычочка крупного. Мы пришли полчаса назад. Вот миграция. Такая природа, красота. Животные всегда лучше людей во все времена. Волны накатывают на берег. Нырок не боится, он водоплавающая птица, потому они спокойно, без нервов летят низко. Сейчас это ветер низовка называется. Еще конца их не видно, друзья.
Как помните, вот эта база здесь, рыболовецкая наша. И вот как будет миграция птиц. Смотрите, они вот как прям ниточка одна за одним вьются. Вот следующий порыв пошел. О, вон если камера, друзья, берет, там еще пару километров их летит. Это одно огромное стадо, километра 3 летело. Вот следующая огромная стая прибыла. О, вот они, главари этой стаи. Вот самые мощные нырки, умные, ведущие стаи. Какие красавцы пошли. Ой, вон там, смотрите, еще стадо идет, видите? Вот они идут все. Вадик, их там километров 20, наверное. Они вот кусками. Вот короткое стадо. И вот снова на подлете. Это просто кошмар. Эти повыше летят, чуть сопротивление ветра больше берут. О, там очередные птицы. Вот это да. Честно, сколько живу в Бердянске, впервые попадаю. Так вот смотрю, никогда не... Ох ты, боже, их там кошмар. Но я надеюсь, после этого весна точно настанет. Застырок прилетел. У них потом такие красивые птенцы, черненькие. Смотрите, главарь правее их повел немного. Маленькое это стадо. Вот все-таки спустились. Вы посмотрите, что творят. Какие мастера. Вот, потерялись. Раз, два, три, четыре, 6, 7, 5 штук потерялись. И вот снова на подходе, друзья. Волна на берег, все накатывает. Вот очередной подход. Вот они. И мощные красавцы. И вон снова и снова вереница идет их, друзья. Там вдали еще очередное начинается. Вот так, друзья, мы будем продолжать нашу рыбалку. Вы посмотрите, это чудо природы. Ждем вас на наших курортах, друзья.